Всем привет! Это Foodstorm и я Антон Романов. Готовим первую выпечку на канале. Сегодня у нас булочки бриош. Нам нужны яйца, мука, дрожжи, молоко, соль, сахар и сливочное масло. Я держу его подальше от света, а то оно быстро растает. Первое, с чего начинаем, это теплое молоко до 40 градусов, дрожжи и сахар. Перемешиваем отдельно соль и муку, яйца понадобятся позже. Молоко разводим с сахаром, крошим дрожжи. Если у вас сухие, то их надо в 3 раза меньше. Перемешиваем. Другие ингредиенты можно сразу закидывать, но мы подождем, пока не появится пенка на поверхности молока. Добавляем яйца, перемешиваем. Как только яйца растворились, начинаем постепенно добавлять муку. И тут начинаются нюансы. Я не могу сказать точно, сколько нужно муки, так как даже если вы воспользуетесь тем же количеством, что и у меня, конечный результат может отличаться. Это главная загвоздка, из-за которой многие недоумевают, почему у них не получилось, как у того гениального пекаря, хотя все сделали идентично. Теперь объясняю почему. Каждая мука не похожа на другую, и это не связано с производителями, она может быть с одного поля. Но, полежав на вашей кухне 10 дней, мука будет отличаться от той же самой, что лежала на моей кухне. Влияет влажность и температура помещения, а также на сам конечный продукт влияет духовка, влажность и давление в ней. Поэтому надо учиться чувствовать тесто руками и понимать глазами. К сожалению, первое я пока дать не могу, но со вторым постараюсь быть максимально ясным. Перемешиваем в течение 5 минут на средних оборотах. И вот такое оно у нас получилось. Нежное, немного текучее, больше напоминающее крем. Добавляем в тесто сливочное масло. Теперь мешаем, пока тесто не начнет отходить от стенок чаши комбайна, или ее еще называют дижа. У меня замешивалось 30 минут. Можно видеть, как тесто отходит от стенок чаши. Добавляем соль. Кстати, соль добавляем не сразу, чтобы дрожжи активировались. Соль может их остановить. Давайте смотреть. Тесто вымешиваем так долго, чтобы оно отходило от стенок во время перемешивания. Оно стало более тугим, но кажется слишком жидким и липким. Теперь дадим ему настояться. Перекладываем в форму поудобнее, предварительно смазав ее маслом, чтобы тесто легко отходило, когда будем его доставать. Той же масляной рукой достаем тесто из миски. Убираем в холодильник на 1,5 часа. Прошло 1,5 часа. Тесто должно подняться примерно в 3 раза. Если оно не поднялось вовсе, значит дрожжи не активировались. Если поднялось, но не в 3 раза, то можно еще подождать. Формируем шарики по 80 грамм и выкладываем на противень, покрытый пергаментом. Накрываем пленкой так, чтобы она не касалась теста. Вот такая конструкция у меня. Пока они поднимаются, перемешиваем яйцо с молоком. Когда они увеличились в 2 раза, смазывайте яйцом. Только не дайте тесту подняться больше, чем в 3 раза, а то бриоши могут не получиться и осесть, как только вы их достанете из духовки. Еще один момент. Поставьте горячую воду на дно духовки для испарения, и тогда уже ставьте противень. Это поможет тесту тянуться и подниматься, а в конце образоваться хрустящие корочки. Также можно закинуть лед, это даже лучше. Он быстрее испаряется и дает больше пара первое время. Убираем в разогретую до 180 духовку примерно на 15 минут. Главное следить, чтобы получилась вот такая золотистая булочка. После того, как вытащите, подержите их на решетке, чтобы влага ушла с нижней части бриоша. Вот какой он. Знаете, что самое крутое в этой булочке? То, что через 2 дня, когда вы захотите ее съесть, вам просто надо разрезать пополам, закинуть на горячую сковородку на 1 минуту, и она станет мега мягкой за счет сливочного масла внутри. Также она отлично идет к бургерам. Ребята, выпечка будет редко, но постараюсь максимально подробно объяснять важные моменты. Будем готовить не просто по рецепту, тут нужна техника и практика. Надеюсь, вам понравилась эта мини-лекция. Поставьте лайк, займитесь едой. Это был Foodstorm и я, Антон Романов. Пока.